Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж, а мы продолжаем ряд видео по вопросам подписчиков. Сегодня у нас очередной вопрос: как проверить ходовую подвеску при покупке автомобиля и не только при покупке вообще. И на канале пойдет целый ряд видео о том, как осмотреть двигатель, ходовую, трансмиссию и все остальные элементы автомобиля при его покупке. Как правильно покупать, юридические моменты, как перепродавать машины, на этом зарабатывать, как разводят перекупы и все, что с этим связано. Если у вас в этой тематике что-то, какие-то вопросы есть, прямо сейчас пишите их в комментариях, и я буду сразу на них снимать вам детальные видео. Итак, давайте погнали по порядку. Вы надумали себе купить автомобиль, и, соответственно, вы приедете его смотреть, и вам нужно понимать его техническое состояние. То есть в этом видео мы поговорим непосредственно о том, что мы смотрим по ходовой, то есть по подвеске. Будет отдельное видео и про двигатели, и про остальные. Так вот, два момента есть, так сказать: осмотр на СТО, один вариант, и осмотр, так сказать, в полевых условиях, ну, грубо говоря, если вы просто приехали. Скажу так, что большинство людей, я машины и покупал, я их и продавал, и у меня много знакомых перекупов, то есть в этой сфере у меня тоже есть опыт, с которым я с вами, как всегда, делюсь. И, соответственно, большинство людей машину на СТО не гонят. И мы для начала рассмотрим вариант. Если вы просто приехали, запомните всегда одно правило: хорошую машину вам никто не продаст. Ваша задача при осмотре машины, грубо говоря, две основные задачи. Первое: определить полный хлам, что там дрова и его вообще не стоит брать. И второй вариант — это определить недочеты, неисправности, косяки по машине. И для того, чтобы если вы решите ее покупать, чтобы можно было сбить цену, а не, получается, купить машину с косяками за цену машины как хорошую. То есть вам продадут хлам по цене хорошего автомобиля. И как у нас большинство людей покупает: приехал, смотрят, сразу все покупается, как всегда, на глаз. Посмотрели внешне: ой, вроде хорошая, красивенькая, покрашенная, или там не битая, не крашеная. То есть разные варианты, об этом тоже будет отдельное видео. Посмотрели салончик: если салончик чистый, все, ласточка песня. А то, что там технически двигателя нет, ходовая вся убитая, трансмиссии нет, то мало кого волнует, ну, образно. То есть волнует, каждый хочет купить машину за 2 рубля, такую по состоянию, как с салона. И есть наоборот ситуации, сам с такими сталкивался: машина внешне вроде покоцанная, не покрашенная, где-то даже немножко ржавая, где-то со сколами. Салон вроде ни о чем, а технически машина идеальная, то есть как собранная с нуля. То есть такие реальные ситуации были, я такие даже машины покупал. Поэтому нужно определить, что вы покупаете. Приехали вы, и что вы должны сделать, если в полевых условиях. Грубо говоря, по факту, так вы ничего там не осмотрите ходовую, если вы будете там залазить с-под низу, заглядывать, там разбитую шарву или рулевой наконечник, или там какой-то разбитый сайлентблок или подшипник, вы это визуально ну никак не увидите. Как бы вы там ни заглядывали, как бы вы там ни смотрели, вы там можете только увидеть гнилой кузов или там разорванные, там, допустим, там, если там какая-то 8-ка, 9-ка, телевизоры с крабами и все такое. Поэтому что ваша задача? Проехаться на машине. Я, допустим, покупаю машины, когда я не покупаю машину, пока я на ней не проедусь сам за рулем, но буквально хотя первую, вторую передачу. Это мне сразу дает понятие о том, как тянет двигатель, как он работает, как работает трансмиссия, сцепление, там, допустим, коробка, послушать немножко ходовую, это минимум, то есть. Я не покупаю, если... Но дело в том, что вам зачастую никто не даст, да я не даю, допустим, приедет какой-то там, не умеет ездить, где-то уедет в столб на той машине, и потом, типа, я не беру ее, типа, знаете. Вот. Но я же говорю, тогда в вашем случае вы просите продавца, то есть проехаться, то есть, ну, зачастую вам не разрешат это сделать, потому что таких приезжает много. Поэтому в этом случае вы садитесь рядом, именно вы садитесь рядом. Зачастую, когда едет покупать машину,
не все автоэксперты, и, соответственно, берут люди с собой кума, брата, свата, там, якобы, который что-то там немного разбирается в машинах. И всегда полагаются на то, что, ой, ну у него там опыта больше, он сейчас посмотрит и скажет, машина хорошая или нет. Или там автоподборщика какого-то взяли. Запомните, вы машину покупаете себе, вам на ней ездить, вам потом в нее вкладывать деньги, вам ее ремонтировать. И, соответственно, тот кум, брат, сват, он так может посмотреть, как некоторые такие еще у нас люди хорошие есть, доброжелательные, как всегда, что они наоборот еще скажут, покупай, а потом думают, так купай, говно, это будешь с ним морочиться, а я буду на фоне тебя крутой. Такое тоже бывает. Поэтому в первую очередь вы должны сами посмотреть машину, хоть вы не автоэксперт, но вот я в данном видео все моменты основные расскажу. Садитесь рядом и просите хозяина машины, пусть проедется на ней. И в первую очередь вы что слушаете? Давайте ситуацию, когда вы за рулем и когда вы сбоку. Если вы сели за руль, то есть вы, да, если сбоку, то есть слушаете посторонние шумы. Машина всегда даст о себе знать. То есть разбитый подшипник, он будет гудеть. То есть если вы слышали какой-то гул, то есть или сами, или попросите хозяина, пусть рулем лево-право. То есть если в какую-то сторону гул изменяется. Это не обязательно при покупке автомобиля. Это также можно диагностировать, если вы просто ездите на машине. Просто когда вы ездите сами на своей машине, вы, в принципе, по идее, должны знать ее техническое состояние, какие по ней там косяки. Но все равно. То есть, если рулем вводите лево-право, и звук где-то изменяется, где-то появляется, значит, где-то один из подшипников уставший. То есть на это, значит, надо обратить внимание. И вы сразу же хозяину машины на эти все косяки все указывайте. Даже если оно там и незначительное, указывайте. Это потом будет влиять на цену. Дальше, то есть слушайте стуки в подвеске. То есть если там убитый амортизатор, то есть он может реально сразу стучать. Также, допустим, если вы едете, то есть будет чувствовать, если амортизаторы убиты, машина будет как по волнам, что желательно где-то проехаться не по хорошей дороге, потому что по хорошей дороге даже самая убитая ходовая будет нормально себя вести, а вы только выйдете на чуть-чуть убитую дорогу, сразу все проявится. То есть, соответственно, слушайте тоже. Дальше. Просите хозяина, лучше, конечно, если сами, затормозить резко. То есть, насколько машина именно резко затормозить. То есть, разогнался там до километров 60, и, то есть, педаль тормоза в пол. Для чего это? Посмотрите, равномерно ли машина тормозит. То есть, если ее поставить, начнет тянуть юзом, или вы за рулем почувствуете, что ее тянет, то есть, уже значит где-то неравномерно тормоза тормозят. То ли колодки изношены, то ли диски тормозные, то ли просто неправильно прокачанные. То есть, и вообще, в общем, как они тормозят. То есть, нормально или просто нажали, и оно ничего, грубо говоря, не тормозит. И вот эти все моменты вы должны, то есть, послушать, то есть, там, та же шаровая, там, стуки, самое главное, слушайте. И если что-то слышите, сразу про эти косяки рассказывайте владельцу. Запомните, в любом случае, как бы вы машину не смотрели, все ее косяки все равно вы потом обнаружите в ходе ее эксплуатации, когда вы начнете на ней ездить. Даже если вы идеально пересмотрите, даже если вы супер автоэксперт, все равно все потом будет вылазить. То есть к этому надо быть готовым. Бэушная машина есть бэушная. Что же делать, когда вы есть возможность поехать где-то на СТО на подъемник? Даже если вы поехали на СТО на подъемник, не надо доверяться полностью мастеру, который будет ее смотреть. Потому что то СТО может быть и знакомого продавца, или он просто, вы даже не заметите, как он скажет там типа, посмотри нормально, типа я там тебе какую-то соточку дам, вот. Поэтому надо учитывать эти моменты сами, то есть он пусть осматривает, но вы тоже смотрите, то есть там монтировочкой шаровые попроверяйте, то есть колесо пошатать на стуки, то есть разбитый подшипник, не разбитый. Пусть, когда он это делает, вы смотрите, то есть, потому что если там он будет шарпать ту шаровую, и она будет стучать. Можете даже сами там монтировочкой пошарпать ее. То есть, или, допустим, колесо пошатать, то есть, сразу будет понятно, разбито оно или нет. Крутнуть колесо, если оно на подъемник. Если разбитый подшипник, то есть, он будет гудеть, то есть, будет, если конкретно убитый, он будет шататься, то есть.
Соответственно, визуально осмотреть тормозные диски, нет ли на них трещин, нет ли выработок. Колодки, конечно, вы не будете там прям снимать колесо, там смотреть, сколько остаток колодок, это уже бред, грубо говоря. Поэтому я же говорю, надо все равно осматривать, то есть проехаться, послушать и быть готовым к тому, что это бэушная машина, ее нужно будет все равно потом обслуживать. То есть, и никогда не слушайте продавцов, что они там говорят, там все помененное, все там четенько. Да, есть нормальные продавцы, то есть, которые реально там машину обслуживают, за машиной смотрят. Да, с одной стороны, визуальный параметр тоже немало чего говорит. Если машина внешне ухоженная, если машина в салоне ухоженная, то, соответственно, вероятность того, что будет по технической части она хорошая, тоже более высокая. Но все равно надо смотреть. Если машина реально курятник, вот есть курятники машины, там, что в салоне курятник, что внешний курятник, то надеяться на то, что она будет технически исправной, есть вероятность, но очень низкая. Все нужно смотреть в комплексе. А я напоминаю, что я занимаюсь доработками головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Работаю по наложке новой почты. Вы присылаете, я дорабатываю, отправляю вам назад по наложке новой почты. То есть оплата за работу, когда забираете нас за готовые детали. Вам, грубо говоря, останется их прикрутить и полететь. На главной странице моего канала есть отдельные плейлисты о доработке головок, отдельно о доработке карбюраторов, отдельно о том, как валят мои машины с этими доработками. Кому интересно, переходите, смотрите. А кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Я всегда на связи, напрямую, звоните, заказывайте. А если у кого есть какие-то вопросы, комментарии, консультации, пишите их внизу под видео. Все их читаю, по возможности стараюсь на них отвечать. Кому понравилось данное видео, ставим лайки, подписываемся на канал, кто еще не подписался. Жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.